Здравствуйте! Сегодня вашему вниманию хочу представить твердотопливный котел модератор Уника Вента Эко. Данный котел укомплектован бункером для топлива, типа пилеты или уголь. Также этот котел может работать и на дровах, и на брикетах, и можно использовать другие виды топлива, типа опилок. Засыпаем в него пилет и в это время я буквально пару слов скажу об обвязке, об обвязке данного котла. Обвязка котельной произведена полипропиленовой стекловолоконной трубой чешской 1 дюйм. По желанию заказчика был установлен бойлер на нагрева фирмы Горения. Данный бойлер комбинированный. Он также укомплектован электротеном, так что зимой горячее водоснабжение поступает в дом за счет работы твердотопливного котла, а в летний период вода будет реться электрическим теном. Плюс также в том, что электротен в случае остановки в зимний период котла, ну по какой-либо причине, не даст э, разморозиться нашей системе. Болер установлен в систему через байпас и запитан на отдельный автомат. Вот он. Также в систему установлен расширительный бак на 20 литров. Далее установлен на обратку мы поставили циркуляционный насос виловский. Кстати, насос мы подключили не через котел. Несмотря на то, что в данный котел предусмотрена функция установки насоса, подключили мы его через бесперебойник на отдельный автомат. Значит, что нам это дает? То есть, в случае аварийного отключения электроэнергии, наш насос будет еще, ну, минимум в течение 12 часов работать за счет питания вот этой аккумуляторной батареи. Ну, и, ну и, соответственно, не даст э, перегреться котлу. В данной системе установлена еще одна защита котла от перегрева. Это шаровый клапан с сервоприводом и термостатом. Они смонтированы на подаче. Вот они. Значит, как работает этот клапан? Мы выставляем датчик температуры на максимальную для нас температуру, ну, например, 80 градусов Цельсия. И в случае достижения теплоносителя в системе до этого значения срабатывает термостат. Значит, сработал термостат, открывается клапан и горячая вода сбрасывается в канализацию. А в это время через обратку в систему наполняется холодная вода вот через автоматическую подпитку и урегулирует давление в нашей системе. Плюс самое главное, она остужает перегретый котел. Значит, а сейчас мы произведем запуск данного котла. Включаем питание, включаем питание котла. Вот он запустился. Дальше переводим, переводим его в ручной режим. Стоп, стоп, стоп. В режим рожих, э, рожих. Значит, подаем, включаем подачу шнека. Сейчас у нас пилет. Пилет набирается. Сейчас пару секунд. Значит, накладываем дрова. Накладываем дрова. Далее я включаю вентилятор. Включил. можно прикрывать решеточку Отливаем. в общем котел у нас достиг уже заданной нами температуры мы 50 градусов выставили вот 47 сейчас еще пару градусов и шнек перестает подачу топлива вот он уже я смотрю, затихает потихоньку. Ну, вот, собственно говоря, вот, собственно говоря, такая работа. Чем прекрасен этот котел? То есть, у него получается от заданной температуры, температура колеблется плюс-минус 2 градуса. Если вы выставили 50 градусов, то он достигает 52 градуса и выключается. Падает до 48 и опять включается. Очень такое точное, точный Команда регулятор у него. Все, собственно говоря.